И мне дали 5 лет и 3 месяца. И так я попал в места решения свободы. Все знают, что такое «Алькатрас». Это тюрьма, которая, с которой нельзя выбраться. Там я находился 3 года. Я кайфую гонять молодых. Когда появилось АТО в 2014 году, мы добровольцами с моей группой, с кем я служил в армии, собрались и пошли воевать. У нас был выезд в Донецкий аэропорт, наш комбат собрал в 2014 году. Говорит, ребята, надо там поменять хлопцев, кто добровольно туда поедет. Это добровольно, кто это. Пообщались, готовы, готовы. Вышли 18 человек, Все. сели на броню и полетели. Переночевали в Песках. И рано утро нас другая бригада закинула на новый терминал. Как в Counter-Strike. Я не когда открывается десантный люк, ты даже не понимаешь, что происходит. Везде стреляют, везде дымы. Куда бежать? Ну, около трех недель. Ну, потому что там потом нереально уже. Ты ж не спишь, потому что сутками каждое движение, каждый шорох, ты уже автомат наготове, гранаты наготове, все, что у тебя рядом, БК лежит, тоже на готове малейший шорох, где двигается что-то, происходит в том направлении, где враг, ты поражение делаешь. Наша цель, нам сказали, просто удержать эти этажи. Сна не было, чтобы вот просто что менялись там буквально, спали по пару минут, потому что они лезли из подвала, они лезли с третьего этажа, они их очень хорошо узнали. Мы шевроны, да, одевали, потому что терминаторы, там киборги, все остальное. Да. ну, потому что, как говорится, не зламни были, нас было тяжело поломать. В том поступила команда ротации через три недели, и нас поменяли. Пока я там был, слава богу, вся моя группа и все остальные там ребята все четко, все, как говорится, 18 человек заехал, 18 человек выехал. Когда я вернулся в Днепропетровск, произошла одна такая история. Я просто поссорился, сел в чужой автомобиль, завел его в 200, доехал до автовокзала, оставил его. Но по закону это угон машины. И мне дали 5 лет и 3 месяца. И так я попал в места решения свободы. Там я находился три года, а потом вот вышел указ, что собирают Сбройные Силы Украины заключенных проявить желание, я сразу же, как я участник боевых действий, это мое, я знаю в этом немного толк. Все, написал заявление. Все, и теперь я здесь. Все, я как вышел с лагеря, ну вообще с заключения, ты свободный человек. Да, но когда я подписывал э, вот эту ухвалу, э, там есть маленький пункт. Получается, если в течение 12 месяцев я нарушаю, что-то опять начинаю чудить, то мне дадут плюс 10 лет и то, что я оставил на лагере. Служат такие же ребята, заключенные, как и я. Э, есть э, командиры, которые ездят по лагерям, делают отбор. Чтоб ребята подходили по требованию комбата. Командира взвода я сейчас подготавливаю на максимум, потому что у ребят есть определенно, они проходят, когда только подписывают контракт, у них есть БЗВП ну, только курс молодого бойца. Есть у них 31 день, которые до выхода вот за 30 грубо говоря, за месяц мы с инструкторами так же само с командирами, их подготавливаем на максимум, чтобы их, как говорится, уберегти, чтобы они уже хоть понимали, что такое автомат, что такое FPV, что такое, как зачищать окопы. Все думают, что если человек попал туда, все, это он там... Это не, он такой же самый человек, как и все. Ну, просто так... Туда может попасть каждый. Вообще каждый. Ну, так сложилась жизнь. Ну, некоторые, да, с рождения, наверное, там прописаны, как говорится. Некоторые, да, случайно, ну, действительно, что случайность, и они толковые, много таких. У них настолько мотивация, потому что там они, грубо говоря, сидели в заперти, а тут, знаете, как будто открылось все у них свободно, и они, ну, вот мотивированы то, что, да, ну, я хочу. Там люди, прям большинство, отсидели уже полсрока просто отсидели там, ну, сколько он там ходил в день, ну пускай километр проходил. А тут каждый день, каждый божий день он по 10 километров и с весом, это, конечно, ему тяжело. Все постепенно наращиваем темпы и все, и люди стараются. Который человек э, за всю жизнь не подтягивался, не отжимался там максимум 10 раз, он может сейчас вот так налегке 50-60 раз отжаться с бронежилетом, с весом, налегке. И он все равно на следующий день говорит, что у тебя болит, он нет ничего. Хотя видно, что, но он этого не скажет, потому что он собирается всегда костяк, которые ребята тренируются друг другу уверены, что если я крою правый, грубо говоря, сектор, значит, я уверен в своем напарнике, что он кроет левый, а не то, что я крою правый и левый, а мой напарник где-то там сзади все, птичек рассматривает. Позывные у меня КАНС от фамилии Константинов. Его так Подарили мне со второго класса ребята мои одноклассники. Ну и по сей день да. со мной до последнего, везде. Я кайфую гонять молодых. Вот мы, когда они приезжают, я всех собираю в классе. Я говорю, пацаны, когда мы здесь находимся, ну, дома, там отдыхаем, мы дружим. Как мы только на задаче, это, говорю, у меня включается режим, наверное, какого-то карателя, это я уже все. И я их на максимум могу гонять, потому что... Чтобы они понимали, вот я хочу от них то, что они понимали, что это не детский сад. Первый наш э, был выход, это зачистка Миргар Рад Есть такой в Донецкой области. В первое же утро, как мы закрепились, мы семь человек, ну, как завалили, в первое же утро. Они не ожидали, что мы уже, что мы просто... Они шли просто на свою позицию, не ожидали, что мы там будем. И потихоньку так они там подползали, ну, уже понимали, что позиции они проиграли, мы их удерживали. И э, проходит где-то одиннадцатый день, э, и начали появляться FPV. И очень часто, то там один летал, Мавик из FPV, то в день, одиннадцатый день, то уже там семь летало, восемь летало. Прапор. Бессмертный штурмовик. Название Алькатрас. Все знают, что такое Алькатрас. Это тюрьма, из с которой нельзя выбраться. Но есть у нас ворона, точнее ворон. Вы видите с цепью, которая все равно стремится, летит к своей цели. А цель у нас какая? Это победа. нельзя я уже не помню. От Зеленского есть, там, от бригады есть, от Айдара есть, где я служил. Донецкого аэропорта есть. Кто там был в Донецком аэропорту, пацаны, которые нас называют киборгами. Я скажу так, 90% никто их не носит. Почему нам дают, они лучше дадут тем ребятам, тем семьям, которые погибли, какие-то лучшие квартиры. У живых его нету, ему дают там, родителям, либо семье, либо жене просто какую-то бумажечку, а, ну, я не знаю. Если завтра говорят, что закончится вы да, мы в первую очередь, мы, наверное, все поедем в баню <тариться> отпариться, откиснуть от этого всего, просто реально хочется, это вот именно не баня там, да, а вот именно в ванну, кайфануть от ванны, откиснуть от всего, перезагрузиться, э, отдохнуть, и просто хочется вот именно большую кровать с белой простынью, вот свежий все, знаете, и все, так чуть-чуть высп, просто выспаться. Конечно, в планах уже что-то, какой-то семейный бизнес, это однозначно, потому что уже на какого-то там дядю, тетю работать уже точно я не буду, потому что возраст другой. А, либо стать тоже какие-то, получить сертификаты инструктором и продолжать э, учить молодых. Это Саймон, такой шпион, он разведчик. Ну, он такой, просто прилег и слушает, а, новенькие люди, надо разведывать. Это, как говорится, Талисман, да, хочется уже э, уют. Да, у меня есть донька. Это копия меня, это мой характер. Это такой, э, сказать, брутальная девка, потому что ну не каждый ее будущий там либо парень справится с ней. Э, ну, я, наверное, так воспитывал ее не как дочку, а вот именно как такого ну, воина. Девиз мой, чтобы пацаны жили. И вы спали мирно. Вот и все.